с вами Диана, и сегодня мы будем смотреть, как мой непослушный Ванилек проходит вот этот вот лабиринт, который мы для него сами сделали. Смотрите на нее. Запускай. Ставим. На самом деле я ничего не понимаю. Эй, выходи на улицу давай. Что это такое? Привет. Ку-ку. Вот она залезла. Мы помогли ей протиснуть ее толстенькую жопку в наш лабиринт. Она шишка есть. Есть. Скинули большую шишку. Мордочка, вот она. Мордочка здесь. Не, она сообрази сейчас. Так. Это еще одно препятствие. И она преодолевает его. Скажите подписчикам, подписывайтесь на меня, ставьте лайки. Комментируйте. Просто комментарий. Это же твой супер единорожка. О, привет, Ден. Привет. Смотри, какой мы сегодня лабиринт сделали для нашей маленькой Хомочки. Эй, Хомочка, привет. Смотрите, какой у нас лабиринт. Вот здесь она будет заходить. Здесь так будет спускаться по ступенечкам. Чик-чик-чик-чик-чик. Потом раз, проход. Папа, смотри, Сейчас, смотри. подожди секундочку. Будет пробегать. Здесь у нее новая локация. Здесь лабиринтик такой. Чик-чик-чик-чик-чик пробегает. Потом раз там в тоннель. И на выходе ее Вот ждет. наша. Ее ждет супергерой и награда. Маленький единорожка. Ну что, ты готова? Как наша Хомочка, Ян? Как думаешь, она готова? Мне кажется, да. Давай, запускай. Ставим. На самом деле я ничего не понимаю. Эй, выходи на улицу давай. Не хочет? Нет, Хом, хочет. выходи. Что-то надумала? Так, Смотри, выходит, обнюхивается. обнюхивается Вот так. чуть-чуть. Подвинь. Как думаешь, сообразишь, что надо в дырку залазить? Хома, дырку. Залазь. Смотри. Хом, залазь. Интересно. Эй, скажи привет своим подписчикам. Привет. Так, смотрим. Есть, первый держусь. Давай. Есть, первая Смотрите, как локация. она залезла. Да, смотри, что она будет делать дальше. Интересно. Голова тут, а пупка провисает. Сможет пройти дальше? Задний ход скачает. Так, разворачивается. Кажется, она начинает осознавать, куда нужно идти. Что это такое? Привет. Ку-ку. Вот она залезла. Мы помогли ей протиснуть ее толстенькую жопку в наш лабиринт. Хомка, пролазь. Она, кажется, запуталась. Она не знает, что А дальше нельзя, делать. Хом. Что дальше делать? Давай. Хом, давай мы тебе поможем так чуть-чуть. Давай, помогай ей пройти. Вот так чуть-чуть поможем. Эй, Хома. Соображай. Вот это небольшая помощь. Соображай. Что Хом, будем делать дальше? не трогай. Мне кажется, Не ей коробка нравится. Запах. Так. Вторая ступенька, спускаемся. трогай. Хом, спускайся. Сюда, спускайся вниз. Вниз, падай. Прыгай. Давай. По-моему, и страшно прыгать. Нет, она сейчас, как сказать, опробует все, что здесь есть. Упал. Она любит погрызть. Вот, смотри, она решила вылезть назад. Так, нельзя, Хом, сюда. Так. Сюда мы тогда поставим, чтобы она не вылазила. Все, закрыто. Ой, уронила лапой. Пусть роняет, пусть А кидает. ты видел, как она уронила вот эту зеленую штучку? Да, пусть все раскидает. Так, туда нельзя. Давай, иди. давай. Подожди. Как думаешь, у нее хватит интеллекта? Я думаю, что она умная девочка. Так, Смотри. Молодец. Опа. Сразу на первый уровень вышла. Ну ты даешь. Так, не халтурим, Диан, помоги. Не халтурим, Помоги ей девочка. подняться. Ой, Так. не халтурим, Так. девочка. Это что за фигня? Ладно, давай ее сюда, где шишечки поставим. Шишечком. Второй уровень. Чего? Мне кажется, ей просто мало места, я понял. Тут нужно было сделать что-нибудь поменьше. Так, ватку пожует. Она ее съела. Как думаешь, съела ватку? Зачем? Не знаю. Она ее потом как будет выкакивать? Она шишку схватила. Она решила эту шишечку маленькую зеленую повысить. Попробовать на зубок. Так. Мне кажется, она не Так. очень понимает. Смотри, до большой добралась. Как думаешь, столкнет ее? Мне кажется, да. Ей Он нужно- смотри, все трясется. Да. Ей нужно пробираться через все эти препятствия. Давай. Делай. Скидывай большую шишку, скидывай. Большую шишку скидывай. Значит, Отпускай. погрызет сначала. Эй, Просто все тут трясется. ты что там делаешь? Она шишку есть. Есть. Скинули большую шишку. Вот она отгрызла. Так, смотрим дальше. Дальше что нам будет делать? Дальше. Дальше. Давай, двигай дальше. Три уровня спустилась. Хом, сюда. Маленькую нашла. Она просто пробует себе на зубок. Хом, не халтури, вот сюда. Хом. Все. Только еще минут. Давай. Да нельзя, Хом, туда.
туда иди, Хом. Давай, давай, давай. Нет, ты на меня, ты не смотри, Давай, туда давай. иди. Вот он, новый уровень. Так, она поняла, что нужно делать. Бум, освоилась. Так, давай, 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 двигайся вперед. Так, туда нельзя, Хом. Так, смотри, две. Так, Но так. смотри, эти две даже не столкнуть. Но она учится. Это же искусственный интеллект. Этим хомячком управляет искусственный интеллект. Хома, Хом. Подожди, что она будет делать, давай посмотрим. Впереди у нас сейчас будет такой тоннель с красками. А дальше будет лабиринт вот этот. И здесь уже будет выход. И встречать ее будет супергерой наш. Ну, или главный злодей. Кому как. Так, что он там делает? Хом, ты что пройти тебе надо? Что там делаешь, покажи. Пап, а ты... Там. Украшение. Какое? А потом покажи, она сама вкладывает. Мне кажется, она решила дальше не идти. Она решила, что ей Пап, давай поможем. будет хорошо в этой вате. Хом, пап, давай, Хом. Давай, поможем. прячь ее туда. Покажи ей дорогу. Да вон туда, вон туда. Вон туда иди. Где ты, жопка беленькая? Жопка беленькая, Пап, давай. туда. Давай, заходи, жопка беленькая. Где ты? Мы на тебя смотрим, где ты там? Хом, так, залазь. Попка. Попка, залази. Ныряй туда. Ты Она жопка пробует все беленькая. на зубок, видишь? На зубок. Чё ты просто? Ладно. Давай. Жопка, залази туда. Хома. Ты жопка. Жопка мелкая. Ладно, давай, помоги. Помогу. Давай, запускай. Хом, туда иди. А ну вот смотри, мордочку. Мордочка здесь. Не, она сообрази сейчас. Так. Это еще одно препятствие. И она преодолевает его с огромным успехом. Так. Кто у нас тут? Она решила развернуться. Все, закрой это. Закрой ей выход. Вот. Всё, нельзя Она сюда. должна двигаться дальше. Ей нельзя стоять на месте. Кажется, тут чей-то пушистый зад. Хом, туда нельзя, все. А тут все. Что будет делать? Так, задний ход включила. Молодец. Адаптируется. Это искусственный интеллект обучается. То есть ему нужно время, чтобы освоиться в новых обстоятельствах. Смотри, ты видел, как она развернулась? Да. Такое маленькое пространство. И она так сделала круто. Пап, смотри, как Да, она проходит. да, Она да. проходит это просто с легкостью. С легкостью. О, привет. Тут тоже была. Знакомое Ну, место. туда иди. Привет. Скрытым подписчикам подписывайтесь на меня, ставьте лайки. Комментируйте. В смысле, комментарии Шлите пишите. донаты. Так, сейчас у нас полоса с мишурой. Так, дальше тут киндеры, скрепыши. Там дальше вон Попробуем все доминошки. на зубок. Попробуем все на зубок. Смотрите, как она начала. Кажется, ей... О, что такое? Туда нельзя, Хом. Что? Она просто... Так, один слон. Контролируем. Хом, ты туда не смотри. Судья соревнования следит очень внимательно за поведением каждого участника. Чик. Пап, ты заметил, что у нас там везде краски растут? Заметил. Это что там такое? Чей белый пушок сидит? Чей белый пушок? Он будет оттуда Вон, выходить? смотри, выходит. Вот и наш белый пушок. Она заходит в попрыгунчики. Полоса с попрыгунчиками, с шариками. Давай, ты на финишной прямой, тебе нужно вон туда. Она Вон обратно туда. пошла. Давай, мы в тебя верим. Смотри, Ты справишься. туннель. Вон она, видите? В туннеле. Идет к нам. Давай. Что, она в туннеле? Да. Да ладно. Вот она, Хома. Вот она. Вот он твой главный приз. Бери, ешь его, он твой. Делай с ним что хочешь. Кто это, скажи, ты знаешь его? Это же твой супер единорожка.